Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что стучит, кто гремит и кто на пороге стоит в ближайшее время. Ставьте лайк, делитесь видео, чтобы этот расклад работал на вас. На личный расклад обращайтесь в WhatsApp, Viber, ссылка есть в шапке профиля на мои контакты. Стучит. Стучит тревога на вашей душе из-за мужчины на расстоянии. Вы в ожидании его проявления, вы в ожидании поступков от него и каких-то действий, какого-то внимания. Но человек, возможно, сейчас молчит. Что гремит? Гремит окончание этой ситуации. Вы можете бояться, чтобы эти отношения не закончились. Вы можете бояться, чтобы это не было разрушением. Кто на пороге стоит? На пороге стоит вам известие. Известие по глупости, которое вас обрадует в скором времени. Это неожиданное известие будет для вас, и оно будет очень благоприятно.